Чемпионат Европы пришел довольно на высоком уровне. В участие приняло 19 стран. Э, те страны, которые значит, учатся европейской все раньше чемпионат Европы был на территории бывшего СНГ, там Россия, Украина, то приезжали преимущества страны бывшего Советского Союза. А сейчас, наоборот, это Италия, Шотландия, Англия, Ирландия, э, Германия то есть все практически европейские ну и, конечно, это всегда это бывшие страны Советского Союза, это Белоруссия, Армения, Россия, Украина, Литва, Латвия, Эстония. Вот, турнир довольно провели э, на высоком уровне, то есть были созданы все условия для боксера. Это в одном комплексе, в гольф-клубе, там же была и гостиница, там же питание, и зал бокса, аренде мы буквально могли не выходя на улицу, заходить в зал бокса, на соревнования, на взвешивание, тренировочный зал. Ну, условия очень хороший был зал. Да, много очень, очень, много, что практически в зрительном зале, боксерам не хватало, там, значит, был вход для зрителей, идея чисто тренировочный зал по аккредитации для боксеров, то многие боксеры в связи с зрителями не могли попасть даже посмотреть, мне приходилось, если он сегодня не боксирует, аккредитацию давали на день, там, допустим, число день, его нету, то уже там приходилось домой заходить, дороги забирать, заносить, чтобы хотя бы в тренировочный зал. Да, вначале было чуть-чуть некоторых. У нас практически, как я раньше говорил, у нас очень молодой состав перспективный. У нас 4 человека 2000 года, которые только зашли. Три из них стали чемпионами. Это АД, Трутнев и Бондарчук. Ну и Педмуряк стал серебряным призером. То есть дети, которым еще практически даже 13 лет нет. Вот. Естественно, они были где-то чуть испуганы, во-первых. Приехали армяне, которые, как всегда, армянские паспорта замоложены, турки, которые там вылетели минимум на лет 17. Ну, и когда ребята, ребята посмотрите движение, подходит они, во сколько ему лет, ему лет 18, минимум 17, ему уже не 13. Вот. Ну, первый день, где-то самое главное, что у нас был очень э, хороший коллектив, как говорят, главная погода в доме, как ребята, у нас был подобный тренерский коллектив. Очень хорошо, потому что никто без внимания, то ли он отдыхает, то ли боксирует. Все, все были на учете у нас, ребята, и поддерживая даже все страны. Та же Россия, вице-президент Сумаид Халитов сказал, что говорит, ну, у вас самая дружная команда. Вот. И ирландцы даже, к примеру, если мы шли на соревнования, с комплекса выходили, там наши столики, ну, отдыхающие гольф-клуб, так многие отдыхающие старованцы подбегали к украинцам, Украина сфотографироваться. И это получилось тоже очень большим толчком ребятам, когда они пришли еще перепуганные, там глаза бьют. ребята, вы видели, Россия шла, кто-то нет, уже ирландцы, нет, уже немцы, нет, вы видите, страны мощные, которые ирланд... англичане, шотландцы, нет, а кому к нам подходили, значит, что? Они нас боятся, говорю, не боятся, вас уважают, вот, нужно людей уважать. Я говорю, если вас уважают, значит, вы сильный, на сегодняшний день сильнейший. Вот, ну, я это задал, я говорю, кто, да, да. Я говорю, вы хотите, чтобы вам подходили фотографироваться? Да. Я говорю, ну, значит, нужно же боксер такой же напротив вас, тоже одна голова, две руки, две ноги, одно сердце. Только главное, у кого духа больше, тот и выиграет. Ну, и с первого дня ребята здорово отбоксировали, задали темп. Правда, у нас первый день... Россия забрала нас фактически золотую медаль. Вот. Потом извинялись, что это не так получилось, там кто-то ошибся. но ну, Россия всегда говорю, стелит в лад, а падает жестко в них. Я в 2009 году, когда есть у нас было 13, да. Мы сейчас, как сутями говорили тренировали, говорят, ну где мы надо было 11, потом 13, пора переходить где-то хотя бы теперь 15-14. Я говорю, ну, увидим от жеребьевки, от ребят, но я говорю еще раз, что самое главное, что очень здоровый коллектив был, тренера, которые оказывали внимание, допустим, у нас было всего с руководством 8 тренеров и 18 боксеров. Многие там, допустим, да нет, 4 боксера, ни одного тренера, Запорожья, ни одного тренера. То есть никто не остался без внимания, всех и разминали, и готовили, день отдыха, и проконтролировать, как он питался, перед взвешиванием. Вот. Ну и команда пошла со сбора в нормальный настрой, то есть эту команду, как сказать, где-то буквально первый сбор такой, а со второго сбора Коломыска перед городским турниром вот я увидел, что ребята э, уже мне доверяют, и я их начал понимать. И с тренерами, то есть и тренера, и как мы говорили, что это у вас есть ученик, то, допустим, у одного тренера там, Ивана Ивановича есть ученик, но есть еще три рядом, которые являются не чисто чьи, а это сборная команда Украины. У нас нет мой боксер, его боксер, чьи. мы общая команда. Мы представляем мир тренера, ни не клуб, ни не США, ни область, мы представляем страну на чемпионате Европы. Говорю, и, как говорю, в той песне, главное всего, погода в доме, также и в команде. Ну и это все сыграло, потому что даже как же, все страны подходили, говорят, у самая дружная команда. Говорит, и к рингу, и возле ринга, и поддержать, и болеть, и в столовой, где то место заняли, где все, говорит, говорит, одна команда. Даже после финала, там, судья, подошел, говорит, Говорит, ну у вас там за исключением чуть там тяжелые веса ближе чуть-чуть там это всего их возрастного, что у вас пошло координация внимания. Говорит, сильнее российская, говорит, команды, там и литовцы, и те же англичане, ну, говорит, это же Израиль подошел, итальянцы, а Франческо Дамиани, олимпийский чемпион, что вас, брат, представляет и армяне. Говорит, ну да, говорит, то, что у вас там война с Россией, говорю, у нас войны нет, мы не выем, мы дружные, вот Россия, говорю, всю жизнь считает, что их обижают, говорю, ну вот такие последствия. Он говорит, ну, говорит, команда уровня сильнее, лучше всех, там даже те же судьи, греки, потому что Греция была, и Хорватия, вот это бывшие Яславия, все представлены. Говорят, команда по уровню, по классу намного происходит. И самое главное, что ребята, как я говорю, есть, один боксер выходит не, не проиграть и не выиграть, а все выходили именно выиграть, потому что у нас как команде Олгов, когда ты раньше на пьедестале есть одно место, остальное ступень, ступеньки. Я задал вопрос, вы Лондонскую Олимпиаду помните, да, кто у нас чемпион? А Ломаченко, а кто призер? Они бэт, не, говорю, ну кто, Беринчик, а еще кто? Я говорю, видите, прошло всего год. А говорю, вы уже не помните, вы хотите, чтобы помнили? потому что чемпионов помнят. А второе, третье место, да, это хорошо, но любовь. Говорю, вы должны быть на первом месте. И у нас как стимул перед боем, говорю, Говорю, куда, куда мы приехали побеждать? Какое место? Только первое. Ну и ребята вот это где-то психологически зарядилось, что они такие бои практически вырывали. Бывали бы и первый раунд проигрывает, а второй, третий, как начинает накатывать, и это и провалил, встретил, перебил, чтобы буквально вырывали. Да, потому боксом. что когда вышли, они же сами не поверили. Я говорю, ребята, говорю, вы верили? Что да". я говорю, да. говорю, вы еще раз убедились, что вы сильнейшая боксерская страна, не только взрослые, но и юноши. Я говорю, вас то же самое ждет, что вот наши эти все олимпийские чемпионы, это сборная ШВСБ, выступала что на Олимпиаде в Лондоне, чемпионате мира в Баку. Я говорю, вы видите, сколько нас, да. Я говорю, значит, я говорю, у нас есть конкуренты, они говорят, говорят практически нет. Я говорю, ну, всех всегда соперника, какой бы он ни был сильный и слабый, нужно уважать. Я говорю, ну у вас главное, чтобы появилась уверенность, чтобы приехали сюда выигрывать. И у нас почему в полуфинале мы выходим первый бой с Россией, выиграем, второй бой с Россией, выиграем, третий бой в Россию, прям смотрю, Россия там побежала, у них совещание, и нас двух человек просто с ирландцем убирая... Да, были расстроены, потому что в этом возрасте нельзя детей взрослые не понимают, это дети, он может бросить когда-то. Вячеслав Засыпка, который наш на который так засудили, он бросил бок, он через два года еле его вот затянули, он выиграл и чемпионат Европы, и призер мира, и чемпионат Советского Союза пять раз. а вот. также там у нас то, что как сказать, проиграть по лодке, он выиграл бой, это чисто золотая медаль была. Вот. И Кондратюк, там бой служился, чуть не важно где-то подгрел мальчик. Первый раунд чуть-чуть проиграл, там еще судейство женщина была, она начала цепляться, то так, то так, он где-то чуть психологически еще дал. Второй раунд ему настроили, выровнял бой. А третий где-то за счет того, что подгрел, где-то не хотел чуть, -чуть концовкой. ну и там равный бой туда-сюда отдали соперников. Вот это две медали, что мы. фактически мы их не потеряли. Ну, первое, это что я всегда считаю, что главная цель любого тренера – это сохранить спортсмена и его здоровье. Ни одна медаль не стоит потерянного здоровья, ни Олимпийская, ни чемпионата мира. Сейчас у них конец года. года как бы сказать, учебного прошел, сейчас каникулы, сейчас у них должен быть принцип оздоровления, где то должны отдохнуть. Ну и у Планова у нас 2000 год, 99-й переходит в вениоры, 1000 за 2000 остается, плюс у нас очень большой за счет вот этих сборов, что мы проводили, есть большой резерв. Вот сейчас у нас 4 человека обо в 2000 год, следующий год будет 2000 -й, 2001. -й. То у нас три золотые, одна серебряная. И плюс у нас хороший резерв здесь и Оленик, это Жмеренко, Минская область, потом Романовская, Донецкая, Филозопенко, Луганская область, это Запорожская область, фамилия Динеевки, город Киев, то есть Саврика, Харьковская, то есть у нас очень хороший такой резерв, был, тысячный, вот, который на протяжении этих сборов, мы их подключали, чтобы их не потерять в будущем, чтобы их заинтересовало, и уровень, и прибавляли, они вошли новичками, то есть очень перспективно. Ну, а 99 год он плавно должен перейти уже в юниоры, 98-м годом, там уже задача тренера, как он подведет. а у нас сейчас в плане будет первенство Украины среди ФСТ, в августе месяце, 14 октября. У нас турнир сильнейших, это уже будет отбор. Мы подключен подключим 2001 год и 2000. И, кстати, к нам очень много стран просили даже там. Вот можно с вами тренировку провести вместе. Нидерланды, Германия, Румыния, и Ирландцы, и Румыния. Ирландцы, ирландцы, ирландцы. И сейчас там вот нас просили ирландцы, чтобы мы их ближайшие соревнования подключили к нам сбор турнира, они будут там потом Нидерланды, Литва, Латвия, Германия, очень много было подходили, там адреса прямо мы готовы приехать за свои деньги, все, только чтобы с вами тренироваться, вот уровень прибавить, и там они подъехали, а можно тренировку, ребята, ну я бокс. ну а кто прыгал, я говорю, нету, про два человека, я говорю, они помогают ребятам, вещи смотрят, болеют, подносят капу, там полоскают, они на второй день. ну у вас тут то что или нет, они говорят, ну это мы только здесь шли, да так что, э -э -э Сейчас до мы только идем и Украина, все армяне, все. Так что вот сейчас у нас задача плавно, чтобы они отошли от этого чемпионата, где-то эмоционально, физически, физиологически восстановились. Ну и сентябрь месяц, начало учебного года, естественно, после этого не готовы. И на 14 октября в Крыму, то есть там еще решил свой тренером Крыма, это Владимиром Сосновским, то ли этот турнир будет традиционно в Кирчи, Аршинцево или будет в и мы уже к тем 2000-2001 год, и же мы потихоньку уже начинали, как говорят, на базе то, что у нас осталось, 2001 год посмотрим и формировать костяк для участия в чемпионате Европы 2014 -го года. Так как одни говорят, вот это они молодые, на них рано, рано, ну вот показала результат, что вот практически вся команда с прошлого года остался Булатту и Антону, а все новые. Плюс 4 человека, 3 золота 2000 -го год и серебряные то есть показали, то есть это никогда не рано, никогда не будет. Ну, а, Главное, как правильно к этому подойти, и чтобы боксер был подготовлен.